Согласно 35 статті Конституции Украины, я имею полное право вести, так как вы службовая службова особа. Вы не, має, ой, посадово, простите, вы не маєте права вести на свій особистий телефон будь-які съемки, если це касается кого-то другого. Поэтому я... что я предлагаю вам сразу отключить свой телефон. Телефон. Я не отключу телефон. Я веду відео зйомку. Я, я правда у вас уважно. Представьтесь, пожалуйста. Спочатку, Спочатку представьтесь, ви так як ви є посадовая особа, будьте ласка, будьте ласкавики. Представте радник голови правління з обліку природного газу Скрипніченка Світлана Олегівна. Добре, слухаю ви є. вы є уповноважена особа. Так да. ви є підписант. Довереності. На спілкування з побутовими споживачами у мене офіційно оформлена. Ви не поняли, ми не є побутові споживачі, ми не є споживачі, ми не є фізособи, особи, не є юрособи. особи згідно всі общей декларації прав чоловіка стаття номер 6, стаття номер 16, Пакт о гражданских политических правах. Кожна над где она не находилась, она имеет право на свое самовизначение. Я женщина собственным именем Ольга. Женщина собственным именем Марина. Это наша правосубъектность, поэтому к нам, пожалуйста, фикции, вот эти Презумпция все не применять, презумпции не применять. Еще раз ваше имя, отчество. Светлана Лига. Светлана Олеговна, очень приятно. Мы бы хотели в первую очередь знать, кто вы, что вы и где вы ведете свою хозяйственную деятельность. Вы это вы ко мне Фирма, ну вы если даете, вы, вы уполноважены, да. то организация. Конечно. Организация, конечно. вы звернулись да. до центру обслуживания споживачей приватного акционерного товариства. Кремичок газ. Угу. Да. Центр обслуживания споживачей Тобто адміністратори Центру обслуговування споживачів, надати відповіді такого широкого спектру питань, які ви надаєте, не повноважні. Я вам пропоную свої питання викласти письмово на ім'я голови правління, і вам Я буде надано. Ваша ефір наклоняється Нами Лічно особисто мною було звернення зроблено, відповіді я не отримала. Мені написали на моє як кредитора. Мені написали а будь пожалуйста, свої побажання в письмовому вигляді. Вам... Значить, ніхто вам в письмовому вигляді нічого не буде писати. Тому що так. є таке поняття, я можу звернутися к вам як в усному віде, так і в письменному вигляді. От я зараз к вам обращаюсь в усному відео саме в усному як споживач природного. Вага? Я, я ще раз пол, вас предупреждаю, що я не є споживачем. Ви вот таком... вам представилась согласно э, э, декларации и согласно пакта. Я есть женщина, я не споживач, я не користувач, я не фикция, я не гражданин Украины, я и женщина собственным именем Ольга. Поэтому обращаюсь к вам, ко мне обращаться именно так. Не заученными фразами, а именно так. Хорошо, можно вопрос. Какой вид газа вы, вы поставляете? Я дала вам ответ администраторы центру обслуживания с вам не надавать хорошо нам сказали что у вас есть юридический отдел. Юридический видел вам надо себе значит смотрите согласно атачмента статья 47 так как вы э, юридическое лицо значит согласно согласно все права на получение или предъявление заверенной копии я имею Значит, заверенная копия присяги, номер облигации, название, адрес, контакты, информация любого государственного должностного лица, имеющего, с кем я взаимодействую. Все ваши вопросы, на какие вы? Еще раз, отримать... уже я это, вас... это бесполезный разговор. Мы делали уже запросы, запрос, вернее, відповіді на ваши запросы мы не отримали. Не отримали. То мы хотим, мы приехали сюда, мы тратим вытрачаем свой час на то, чтобы з'ясувати, что тут у вас. Ми хочемо знати, чи є у нас з вами договір? Перше, звідки у вас персональні дані? Хто написав заяву на відкриття особливого рахунку? Хто визначає нас боржником? Ну і все далі. Я, як говориться, витікаючи з цього. Всі відповіді, які я вам буду надавати, я буду вам надавати як споживачам природного газу. Вас не Вы предоставляете природний газу. У вас по кведу 35.22 розподіл газоподібного палива. А именно, это заполнение 35.22 кведу. Ви силаєтесь закон про газ метан вугільних родовищ. Правильно Ілі Ви, закон е кодексу? як споживач природного газу повинні мені. Ми не є як споживач, і я вам надам відповідь як споживачу, Бо ви звернулися до газорозподільної організації, а не до я не можу до вас звертатися, пані Людмила або пані. Я до вас звертаюся як споживач, і я вам ні, надам раз, я відповіді вам як споживачів. Забере вас, вас я вас не перебиваю. Я забороняю називати мене споживачем, я вже вам третій раз сказала. Закінчуємо наше спілкування таким чином, бо мені треба працювати. Будь ласка, дай мені Ви правильно? Вы письмов... Мы не Подождите, мы еще не начали с вами разговор, а вы уже хотите его закинчить. Вы письмово излагаете свои побажания. Оферта uh отклоняется. Мы вам задаем устные вопросы. На какие вы ответы? Мы задаем вам устные вопросы. Нам не надо письменные. Вот эта билетристика нам не нужна. Мы пришли сюда для того, чтобы задать лично вопрос. Если вы некомпетентны, пожалуйста, пригласите нам людей, которые могут, знают и, и, и могут. Самого... Вы меня не услышали. Пригласите, иначе я буду вынуждена вызывать полицию и рассказывать, что вы здесь занимаетесь незаконной деятельностью. Хорошо, понимаете? Вы вправе делать все действия, которые желаете и которые считаете правильными. Я, Хорошо, я, вы мне предоставить, я, выполнена работа, я, я, Сотрудники приезжали, хотели отрезать, отрезать газ на писталях. Адреса, адреса, адреса за якую вы звертаетесь? Газифікована адреса за якую вы звертаетесь. Будь ласка, как, Какая газификувана адреса? Mm -hmm. Да, газифікована адреса. Mm -hmm. Ага. Яка адреса за якою ви звертайтеся? Пускай проект сейчас буду представлять договор и mm -hmm. да. Mm -hmm. Я думаю, попутно нужно вызвать на оперативную группу, потому что без нашего согласия нас снимают. Тоже, да? Зафиксировано. Без наличный на телефон. Да. То, что нарушает мои... Мои права уже нарушены. Да. Ваше призвище? У человека призвища нету. Кто владелец домовладения газификованного? <coughs> Сергей. Сергей Юрьевич. Девин. Мы должны спілкуватися. Я его жена. Документы подтверждают, что вы его а дружина. с кем? А вы кто? Я, э, но, ну, вы я говорите, а, кстати, вы нам тоже не дали своих я, документов. Да, да. Ви а що ну, это Це у вас бейджик. это у вас, бейджик. Лицо, это вас бейджик, это не так, документ. Це все. Ви називаєте власника? Назвали документи, ким ви відноситесь до власника домовели. Документи дружина. під. Зачем? Так а хто ви? Ну як я, я можу... вам сказала адрес. що вам ще потрібно? Мені потрібно спілкуватися з власником домоволодіння. Я його жена ну, що ми спілкуємося з власником домоволодіння. Я тоже Підтвердіть свою, вла... свою особистість. вам ще документи на дом принести. Ну, якщо ви йдете в організацію для так, выяснення ви ви ви... организации, якщо ви йдете на... в організацію, справлять? з яким питанням, Хорошо, ви повинні смотрите, мати... у вас персональні дані? Ви повинні... давайте договор на заключення з вами. что вы можете обрабатывать и вносить какие-то Вы пришли до нас данные. очень подготовленные, молодцы. Кодекс газораспределительных систем, вы выучили? Ни один кодекс не принят. Вы выучили вы, вы кодекс газораспределительных а систем? А Давайте, так, давайте начнем с того, что у нас нет. Мы вы Спокойно. Мы значит, давайте начнем с того, так, что все. договор. Разговор, Дайте обучить. договор. Будь, ласка, Для начала. А я нет. хотела вам надать дать ответ, вы же не даете ответ. У вас нет договора, у вас нет документов, что заключали с вами, откуда вы взяли персональные вы данные, договор, ваш, э, закон, скажем так. Если я... вы выучили кодекс газораспределения... А, вы, а нам не он не нужен. нужен нет. Не нужен? Нет. Тогда нам не а мы знаем, кодекс, мы я нужно, Я вам дала бы ответ, это... почему... Правильно, так мы же работаем только по кодексу. Mm -hmm. Мы не можем работать по другому документу. Нет, подождите, есть директивы европейского... Будь ласка, ваши пожелания, письмо моему Значит, я так понимаю, что... Что вы не есть все ваще, особа. Мы все ваши все нет, мы еще не уходим. Вы не нам закончила. пригласите, пожалуйста, юриста. Все вы питания, не уполноважена вы особа. На... Нет, я вам за... И ну, была, людина, яка не разумеет, на... про Может, что мы кажем? Нет, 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 нет юриста, приглашайте юриста сюда. Уполноважена. Вызывайте директор. Это вы будете ей, вам отказано в оферте. Пригласите нам юристов, пожалуйста. Почему? Потому что он всегда, он не працует. Он у нас не имеет такой привязки, чтобы он там <свят> Родные, вот это шарашкина контора, которая называется, чтобы вы понимали. Мы пришли сюда выяснить, где какие документы. В некоторых хоть говорили о том, что может быть, а тут все шито-крыто кто, может кто нам может дать ответ на наши первичные вопросы. Бухгалтерские Приглашайте бухгалтерские сюда оказалось. Богдана Оксененко. Мы к нему, в общем-то, и шли с этим разговором. Ну, ну, вот смотрите, мы маем пригласите. А Марин, из не, не надо рассказать, это бесполезно. Я Тут я я люди, ты что видишь, что люди некомпетентны мои вообще. Мои права о том, чтобы вы мне предоставили первичные бухгалтерские документы. Давай вызовем полицию. Ну, это бред сивой кобылы. Давай ты вызывай. сивой. Я не могу, у меня же съемка да, идет. Ну, останови. Я потом... Не, не, не. Это... На перье. Это вообще, конечно. У вас, у вас Фух. Кстати, можешь ты с моего вызывать. Да. Ну. Включи да. мне свою. Вы зателефонували до А какой адрес здесь у вас полиции, подскажите? Мариуполя, герою Мариуполя 46. Вас. Добрый день. А будьте добры, нам надо следствие оперативная группа, город Кременчук. Еще? Еще а на месте будем разбираться. Мы пришли в организацию, в которой нам не хотят ничего вообще предоставлять скажем так. У вас конфликт в администрации? Э, ну, сказать конфликт, я бы не сказала, что конфликт, но мы хотим, чтобы мы возобновили наши права, чтобы нам показали документы, на основании которых якобы с нами сотрудничают. Ты відбувається? Ты відбувається? Место Крыма Инчук. В Мариуполе, Героев Мариуполя, 46. Проволок чи вулиця? Вулиця. 46-го примещения. Прад Кременчугаз. Центр обслуговывания споживачів. Ваше призвище? Призвище маю. Согласно 6-й статье Всеобщей декларации человека и Пакта о гражданских политических правах, статья 16, женщина собственным именем Ольга. Мне номер, пожалуйста, номер регистрационный. Дайте, пожалуйста. Номер электронного звонка да. 13-57-08-567. Угу. Поведомление зафиксовано? Да, будьте любезны, нам не надо патрульное, нам не надо там все, нам следчая, оперативная группа. Я указала ваше поведомление, ваше право. Да, да спасибо. До свидания. Ну, я... Это вообще... А когда же у вас будет главный бухгалтер? Ну, просто Конечно, э, согласно бухгалтер. ваших документов у вас числится бухгалтер. А? Она только числится, получается? А ей да? Я так может быть? Где-то тут... Да, в Кларите, оно тут рядышком. капец. Я понимаю, я еще должна здесь поставить так. А он вверху, там Кларити впереди. Он впереди. Вот там я даже вверху написала Кларити. Чтобы не искать ее там далеко... Не вот где-то вот тут. Где-то вот тут вверху даже написано Кларити. А у тебя там нету? нет? Нет, а. Нету Нет, у меня тачка. Значит, вы не забыли там. А, вот. А вот смотрите, вот это вытяг идет. написано. Аверьянова Людмила Ивановна. И вытяг от 29.05.24. Есть такая, да? Ну, такая. Почему она не на рабочем месте? Они на рабофисе там сидят? Поэтому... вот, вы знаете, где ваш главный бухгалтер? Она же делает именно... А можно сюда бухгалтера главного пригласить? Счет фактуру, потому что под счет фактуры всегда подписывается функция. Хорошо. Хорошо. Нет, на Он вот садим на водичку. Кипяченая, если хочешь.

Скажите, пожалуйста, почему так тяжело у вас вытребовать первичные бухгалтерские документы? Согласно закону. Ну, честно, мы ничего против. Счет до, а? до надания документов. Конечно, конечно. Вам конечно. надали ответ. Да, что это есть коммерческая тайна. Так подождите, а выполненных работ еще фактура фактуры, это есть коммерческая тайна? Вам юристы скандалы в а я не юрист, на жаль. Ну, я, значит, а вы могли можно... бы узнать, кто-то из юристов есть тут или нет? Нам бы хотелось пообщаться. А Нормально, я же звонила. Да? Я запрошивала. На жаль, они, наверное, тоже прячутся. Судак, из, из леса выбивают деньги, понимаешь? Это дело не в деньгах просто. Хочется уже разобраться, что это происходит. Ты читала девятую статью? Прочитай. Это закон про двух учет. Ага. А да, я читала. Первинні документи. Так, це зараз я тоді прочитаю, щоб всі послушали закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Стаття номер 9 Первинні документи та регістри бухгалтерського обліку. Підставою для бухгалтерського обліку господарських операцій є. Первинні документи. Для контролю, та впорядкування, оброблення даних на підставі первинних документів можуть складатися зведені облікові документи, Первинні документи можуть бути складені у паперівій або в електронній формі та повинні мати такі обов'язкові реквізити, назву така катер... а де там далі? ось цей момент, где. про... Ну, эти... документы. М? Уже должен. Первичные бухгалтерские документы. это... Угу. Ты... очков. Это а дальше переворачиваем. Ты можешь ты мне найти, две очков.

Ребят. Ребят, я пока прерываюсь. Ждем полицию, потом я включусь дальше.